Проблема часто в том, что не все умеют разговаривать и попросить, а вымогают, так каких своих команд. Позиция героини с претензией. да, она не может себя э, вести, ну может быть как-то снисходительно даже отчасти соседям, потому что надо понимать, что ты, тебе с этими людьми встретиться и завтра, и послезавтра, и жить все-таки на одной территории. И менять можно квартиры, можно переезжать, но люди есть люди, если вы себя э, заносчиво ведете, даже если объективно вы выше да, но все-таки надо уметь э, принять, да, то что эти люди тоже имеют право на свою точку зрения, на свои какие-то, на свои, на свой комфорт, на свою территорию. То, что стоит все-таки более снисходительно относиться. И все-таки корыстно сбудовать какие-то, как минимум, толерантные в обидва боки стосунки. Было приемнейше приходить дом, дома, когда там не война. Да. Вы знаете, я все-таки склонна к тому, что иногда даже не обязательно дружить с соседями. Если уже не получилось таких теплых отношений, то хотя бы, чтобы это были отношения светские. То есть отношения Добрый день, здравствуйте, до свидания, чтобы это не вызывало явных агрессивных каких-то конфликтов и действительно войны, потому что жить в войне достаточно не то, что сложно, а практически невозможно. И на практике, какие кроки наша героиня может сделать? Конечно, для героини важно почувствовать, проникнуться тем, что вообще обратить внимание на этих соседей, посмотреть, какие они, чем они живут. Да, возможно, они, не знаю, несчастные, там, какие-то, да, там, неуспешные, неблагополучные, ну, тогда просто снисходительно к ним относиться, пожалеть их и в каких-то ситуациях не реагировать так болезненно. Если пожалеть, то значит отнестись к этому как какому-то человеку, который нуждается в каком-то или элементарном внимании, или просто не вступать с ними в конфликт для того, чтобы не усугублять эту ситуацию, прежде всего для себя, потому что таким образом она сохранит свое настроение, свое здоровье, свою атмосферу внутреннюю, и психологическую, и моральную, да, и она будет чувствовать себя, что она приходит домой, по крайней мере, ну, в спокойную да, обстановку. Мой сосед, выпивает и не погрожуя, я его видверту боюсь, а до него приходят страшные люди. Я живу одна с сыном. Куда извернуться? Без подписи. Первый вопрос однозначно связан с агрессией такой, которая с угрозами. Здесь, конечно, обязательно ну, перво-наперво обратиться к участковому. Если там, как говорят, что не принимает никаких действий, то надо всегда писать заявление. Нужно обращаться в милицию То, что касается, опять же, пересмотреть свое поведение, почему он угрожает, задуматься над этим вопросом, что провоцирует его на какие-то такие вот явно агрессивные да, действия. Если дело непосредственно в вас, то может быть стоит как-то поменять свое поведение, свою, свою позицию. Потому что здесь мы можем фантазировать героиня не написала ни возраст, ничего, потому что почему он так агрессивен? Потому что он в принципе не любит женщин, да, то есть там и так относится. Или непосредственно к ней какой-то, да, то есть он проявляет, возможно, это даже какая-то симпатия вот в такой форме, да. А женщина ей не нравится это, и она, конечно, агрессивно реагирует, а у него ничего не остается, как агрессивно продолжать так скажем, ухаживать да, в такой форме. Поэтому здесь ну, наша уважаемая героиня должна задуматься, почему так, проанализировать эту ситуацию. Потому что если это агрессия против женщин, то, наверное, вряд ли она лично сама сможет что-то изменить. Да, это нужно к милиции обращаться. А если это непосредственно какая-то к ней симпатия вот в такой форме, то стоит, может быть, как-то пересмотреть, поговорить с ним, обсудить, когда он два трезвый, да, и принять, может, что и пить бросить. У нас в під'їзді з'явилася дивна особа. Все б нічого, але до неї приходять чоловіки, і мені особисто все чути. Чоловіка у неї немає. На роботу ходить не зранку. Що це за така робота? Я викликала дільничого, він не хоче перевіряти. Я в цьому домі 40 років живу. Галина Степанівна Харків. Галина Степановна, звісно, здається питанням, які ну, часто, так, да, психологічно, можна сказати, що є щасне життя. Каждый человек имеет право на свою какую-то территорию, и то, кто посещает любой другой дом, есть у человека муж или нет, да, то есть это право этого человека. И при всем уважении к возрасту нужно понимать, что есть какие-то вещи, за которые в принципе нельзя переходить. Если галина сегодня настолько заинтересована в профессии этой соседки, да, она может у нее спросить, потому что профессии сейчас сложно сказать, что профессии только с утра, да. То есть масса профессий и работ, которые связаны с второй половиной дня, иногда даже ночное время абсолютно приличных, скажем так, профессий и специальностей, которые в вечернее время суток. То, что касается вот, частной жизни, конечно, наше общество до сих пор не готово привыкнуть к тому, что есть частная жизнь и частная территория за которую в принципе никто не имеет права переступать. до тех пор пока у нас будут задаваться эти вопросы мы будем в общем таким ну скажем не очень современным и цивилизованным обществом нам нужно пережить вот эти вот ментальные наши да что мы можем Бути гражданським можемо как-то відкликатися, якщо це зв'язано з чимсь неприємним, протизаконним. Якщо соседка просто живе, не приходить знайомі друзі, це її життя. Кожен вистрає своє живуть и она І вона має право. Як розмовляти з сусідами, що не вважають за потрібне, кидатися грішми на загальні справи? Чи прибирати під'їзд? Артем. То, что касается э, соседей, которые, да, там не хотят участвовать, мы можем говорить об коллективе дома или подъезда, который может как-то там осуждать Соседи, которые не хотят участвовать в общественной жизни. Наверное, если с ними обсудить это, то они смогут или аргументировать, почему они не хотят участвовать общественно, в общественной, возможно, предложат какие-то варианты замены, да, то есть если они не хотят в общественной жизни участвовать непосредственно, без что они готовы на какие-то материальные компенсации этого. А кто-то наоборот говорит, я не могу материально, да, опять же, мы говорим об диалоге между людьми, о том, что надо научиться с соседями разговаривать э, в доброжелательной форме во имя общих интересов. Потому что если родне и родственникам, и близким, мы прощаем очень много, да что соседям мы не всегда готовы прощать. А это не так. Потому что с соседями мы действительно живем каждый день. И с ними тоже нужно находить общий язык. И когда мы начинаем общаться, возможно, вы поймете того или другого соседа и найдете какой-то как диалог и удобную позицию для всех. Сусідів, але можемо обрати способи з ними спілкування. Тож пам'ятаємо сусід інколи коли ближче за родичі. Життя ще простіше, гарних сусідів і завжди гарного настрою. Не прощайся! Думки матеріальні і кожна зустріч у нашому житті не випадкова, бо ми самі її замовляємо. Сюжит не завжди везло на мужчин. Мені дуже багато любили, ну. Но... И я, наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго. Но замуж почему-то так э, и никто не взял. Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Практически всегда любовный треугольник. Счастья никому из участников этого треугольника не приносит. Бути коханим та потрібним – необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше ніж її давати. Але й тут є питання: не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати або саджати до в'язниці. Неважливо ще не біжать жінок. хрупкие, красивые. Когда поднимается высокий уровень страха, мы не можем осознавать и понимать, что происходит на самом деле. И мы не видим выхода самое, что ужасное. Наши женщины им не хватает любви, ласки. И на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. Жить алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Як роль людина відводит собі у відносинах зі світом складається ще в дитинстві. Дитина кохана и улюблена в родине, принимает любовь світу до себе, як належне. Важно помнить взрослым, ну, тем более родителям, о том, что внутри каждого ребенка испытывает целую бурю эмоций, и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций. ты свою дитину взрослым, дитина еще чувствует повагу и любовь до себе в родине, меньше шукает авторитетов на улице. Семейное життя – шлях складной работы не только двух людей, человека и дружины, но и двух их родин. А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы, уровне ужасно. Я должна спасти сына. У нас отношения хорошие со свекровью. Мы становимся бабушками, дедушками, это здорово. И каждый раз в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень. Такої красиве, цікаву життя. Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи, ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше.